Вот часы, бренд швейцарской армии. Швейцарской армии. Красивые, противоударные, водонепроницаемые. И ОЗа небольшие, 1300. Покупайте, не сомневаясь. Качественный ремешок, швейцарский механизм, бренд. Всем спасибо, до свидания. Сегодня будем проверять часы с весами, которые мы отправляем вам, дорогие наши покупатели. Вот у нас водичка, сними водичку. Вот часы, которые вы получаете. Вот они такие красивые, все прям как на картинке. Идут, видите, вот, обратите внимание. Идут. Сейчас опускаем их в воду и проверяем их на водонепроницаемость. Снимай вот здесь, отсюда, что они идут. Идут? Вот, смотрите, они под водой. Все отлично. Сейчас все нормально, все отлично, все идут.